Сегодня в выпуске. BTS откладывают выход контента на фоне катастрофы, а J-Hope пожертвовал деньги пострадавшим. Тэйхён занял лидирующую позицию в одном интересном списке, а Чимин поднялся на второе место со своим альбомом в одном чарте. Рекорды победы и достижения у Seventeen, Stray Kids, Джина из BTS, Deeper Айна и не только. Кеплер отменили фансайн, а Хваса призналась, что страдала от этой болезни. Ли Чон Джи ответил на вопрос, появится ли участник BTS в третьем сезоне игры в кальмара, а Лэй из EXO сказал, что группа может воссоединиться. Это и многое другое сегодня в новостях индустрии K-Pop News номер 215, первый выпуск в 2025 году. Как обычно, все ссылки на экране, милости прошу, подписывайтесь, ставьте лайки, жмите колокольчики. Не забывайте, что Boosty — это место, где все без замедлений и тормозов, но я надеюсь, что в этом году вы научились обходить возможные препятствия между вами и YouTube. Что еще? Как обычно, баннер, без изменений, классика, шапка еще побудет, наверное, один, максимум два выпуска, как раз праздники заканчиваются. С вами, как обычно, Максим и новости индустрии. Мы начинаем, поехали. На фоне недавней ужасной катастрофы, которая произошла 30 декабря, BTS решили отложить выход контента. Давайте подробнее. BTS и их агентство Big Hit Music выразили соболезнования жертвам авиакатастрофы Jeju Air. 30 декабря Big Hit Music на официальной странице в социальной сети сделали заявление о переносе выпуска контента, запланированного на эту неделю. И полное заявление: здравствуйте, это Big Hit Music. Мы выражаем глубочайшие соболезнования жертвам, потерявшим жизни в недавней авиакатастрофе, и их близким. Мы хотели бы сообщить вам, что выпуск 16-го эпизода Rhyme Jin, первоначально запланированный на эту неделю, а также другого контента BTS, будет отложен. Просим проявить вас понимание. Спасибо. Позже Big Hit Music сделали еще одну публикацию, добавив: мы хотим сообщить вам, что контент по случаю дня рождения Ви, выпуск которого изначально был запланирован на 30 декабря, не выйдет. Это решение было принято после трагедии, произошедшей 29 декабря в аэропорту Муана. Самолет рейса 7C-2216 авиакомпании Jeju Air, летевший из Бангкока, Таиланд, потерпел крушение при попытке посадки в международном аэропорту города Муан, провинции Чолланнамдо, Южная Корея. На фоне трагедии в стране был объявлен 7-дневный траур, чтобы почтить память погибших и выразить соболезнования их семьям. В связи с этим многие мероприятия и передачи индустрии развлечений, включая церемонию награждения конца года, отменили трансляции. Что можно сказать? Это ужасная катастрофа, 179 человек погибли, всего 2 выжило, по крайней мере по информации, которой я располагаю из источников. И думаю, вы тоже уже все знаете. Поэтому в этой ситуации остается только надеяться, что такое больше не повторится. И следующая новость. А далее у нас Ли Синги и The Boys занимаются волонтерской деятельностью. Давайте подробнее. Певец и актер Ли Синги и участники группы The Boys Хёнже, Джейкоб и Кевин 27 декабря посетили Центр социальной поддержки пожилых людей Чонно, управляемый Корейским буддийским фондом социального обеспечения. Они участвовали в волонтерской работе по раздаче еды в столовой центра. Ли Синги, который сыграл монаха в недавно вышедшем фильме «Большая семья», посетил пожилых людей в районе Чонно, где происходит действие фильма, чтобы поделиться теплом во время праздничного сезона. Ли поддерживает давнюю связь с центром посредством постоянных пожертвований и волонтерской деятельности. Ранее в этом году он получил признание за свой вклад в сообщество, заработав награду «Сотрудник по вопросам благосостояния» на мероприятии Superstar Jongno, организованном центром. The Boys недавно перешли 100, дочерний лейбл агентства Ли Синги Big Planet Made. 3 участника группы объединились с Ли Синги, чтобы принять участие в волонтерской работе по раздаче еды в столовой, обслуживая пожилых людей в Центре социальной поддержки пожилых людей Чонно. Вместе они подавали блюда и делились душевными моментами с пожилыми людьми в сообществе. Ли выразил свою благодарность, сказав: «Было приятно делиться теплом с нуждающимся в конце года. Видя, как много людей наслаждаются едой, я был очень счастлив. Было еще более значимо делать это с The Boys. И я надеюсь, что Новый год принесет больше радости многим людям». Директор центра поблагодарил артистов, заявив, цитата: «Несмотря на холодную погоду, Ли Синги и The Boys приняли участие в жизни сообщества посредством раздачи еды. Я надеюсь, что их постоянная связь с центром благосостояния станет большой поддержкой для местного сообщества». Такая вот милая история о том, как известные люди помогли пожилым гражданам своей страны. Так что нечего добавить, молодцы, и двигаемся дальше. Далее у нас Хваса, которая призналась, что страдала от одной жуткой болезни. Но спойлер, эта болезнь присуща, видимо, не только ей, а вообще многим в индустрии. Давайте подробнее. На шоу SBS Bodymentary корейские звезды Ким Ван Со, Со Ю, Чон Хё Сон, Хан Цинён и Хваса из Мамаму поделились своими историями о том, как их оценивали по внешности и весу в разное время и на разных этапах, а также рассказали о другой стороне индустрии развлечений. «Я от природы любила танцевать и петь, и поняла, что должна заниматься этим, потому что мне это нравится», — говорит Хваса. «Когда я приходила на тренировку, я всегда взвешивалась. Я вешала на стену табличку с весом, который был сегодня, и так далее», — сказала она, добавив: «Это та бумага, которая идет на оценку в конце месяца».
Хваса продолжила. Было много давления, мне говорили, если ты не похудеешь, то не сможешь дебютировать. И я много думала о том, смогу ли я когда-нибудь дебютировать. Я не была худой от природы, поэтому я не могла достичь такого веса, кроме как не есть и больше заниматься спортом. Чон Соль, стилист с 22-летним стажем, сказала, что действительно печально в культуре айдолов, так это то, что они так одержимы весом и числами. Но у всех людей не может быть одинакового числа. Это не мясо, где 41 килограмм означает такой размер. Это мышечная масса, водная масса, а когда ты не спишь, ты набираешь еще больше, и все это не принимается во внимание и звучит так. Ты не 41 килограмм, значит ты неудачник. И я думаю, что от этого что-то портится. Было время, когда нам, стажерам, приходилось много работать, и я не знала, как правильно поступить, поэтому просто не ела, потому что все говорили, что так надо, чтобы дебютировать, говорила Хваса, добавляя. В дни взвешивания мы с участницами ходили в аптеку за слабительным и принимали их перед взвешиванием. Я хотела съесть инджольми с черным кунжутом, поэтому купила его, спряталась в месте, где никто бы не увидел, и съела один рисовый шарик, рассказывает Хваса. Но потом я подумала, как я могу снова есть, когда у меня такой стресс? Я чувствовала вину, злость и всевозможные эмоции, а потом я заплакала и меня вырвало. Вот так я и стала анорексиком. Однажды я потеряла сознание на обочине дороги, незнакомец отвез меня в больницу. Мне пришлось сделать укол, и первой моей мыслью было, я наберу вес за счет этой жидкости. Рассказала Сою. В общем, жуткие истории про то, почему все такие стройные и подтянутые. Кроме того, Хваса-то у нее всегда были такие шикарные бедра, которые жалко было бы потерять. Где-то такая новость тоже появлялась, что она сказала, как она сильно любит свои бедра. Вот. И что из-за диет она их теряла. В общем, берегите свое здоровье и не впадайте вот в эти безумные диеты. Правильный образ жизни и нормальное питание, они помогут. Даже достичь определенной стройной формы, но мы же с вами помним, где находимся, да, наша любимая индустрия. Сдохни или умри. Хвасе всего хорошего. Двигаемся дальше. А дальше у нас аналитическая статья, судя по всему, о том, спасут ли BTS и Blackpink экономику Южной Кореи. Давайте подробнее. После непростого 2024 года Южная Корея делает ставку на один из своих главных культурных экспортов. Кей-поп. Возвращение мировых гигантов BTS и Blackpink, запланированное на вторую половину 2025 года, вызывает огромное ожидание не только у фанатов, но и у инвесторов. Эти группы уже давно стали символами корейской культуры на глобальном уровне. В прошлом году, несмотря на снижение активности BTS и Blackpink как групп, их участники продолжали задавать тон в музыкальной индустрии. Индивидуальные проекты Джин из BTS и Розе из Blackpink попали в топ мировых чартов, подтверждая статус кей-поп как неоспоримого лидера индустрии развлечений. Эксперты прогнозируют, что возвращение двух крупнейших групп не только вызовет волну популярности кей-поп, но и станет драйвером роста акций их агентств, таких как Hype и YG Entertainment. В этом контексте кей-поп рассматривается как мощный инструмент экономического восстановления, способный улучшить показатели всей индустрии развлечений. Помимо BTS и Blackpink, другие крупные агентства, включая SM Entertainment, Aspire Rise и JYP Entertainment, Twice Stray Kids, продолжают активно продвигать своих артистов на международной арене. Глобальные успехи этих групп не только укрепляют их позиции, но и вносят существенный вклад в экономику страны за счет концертных туров, продаж альбомов и мерчендайзинга. Развлекательная индустрия давно стала одним из ключевых факторов экономического роста Южной Кореи. Музыкальные туры, стриминги, продажи альбомов и рекламные контракты артистов ежегодно приносят миллиарды долларов. Южная Корея активно инвестирует в продвижение своих артистов за рубежом, ведь успехи кей-поп помогают поддерживать экономику в условиях глобальной нестабильности. Даже в сложные годы, такие как 2024, этот сектор доказал свою устойчивость и способность привлекать международные инвестиции. Камбэк BTS и Blackpink в 2025 году может стать ключевым событием для всей индустрии. С огромной фан-базой по всему миру и высоким интересом к корейской культуре, эти группы способны вернуть Южной Корее статус глобального центра музыкальной индустрии. Поживем, увидим. Будет здорово, если у всех все будет хорошо, и все вернутся, и у всех вокруг будет много денег. В любом случае, ждать осталось долго, год только начинается, поэтому посмотрим, куда это все приведет и угадала ли аналитика, потому что, как вы заметили за прошлый 2024 год, вообще все непредсказуемо, и даже разборка на фоне одной единственной группы может привести к тому, что индустрия перевернется с ног на голову, а потом выйдет за дверь. Поэтому двигаемся дальше. Далее Ли Чон Дже, знаковый актер сериала «Игра в кальмара», рассказывает, появится ли участник BTS в третьем сезоне. Давайте подробнее. Ли Чон Дже, звезда глобального хита Netflix «Игра в кальмара», недавно прокомментировал слухи о том, что Ви из BTS может присоединиться к актерскому составу долгожданного третьего сезона. Во время интервью для BuzzFeed UK актеры задали вопрос о слухах, касающихся появления Ви в следующем сезоне. В ответ Ли Чон Дже улыбнулся и сказал: «О, я ничего не могу сказать об этом». Его двусмысленный комментарий заставил многих пользователей интернета поверить, что Ви действительно примет участие в проекте. Спекуляции начались после того, как Ви был замечен на фотографиях с рядом актеров из второго сезона «Игры в кальмара». Пользователи сети строят теории
Естественно же, время свободное есть, связывая фотографии Ви с актерами сериала и двусмысленный комментарий Ли Чон Дже. Поклонники также предполагают, что Ви мог быть занят не только своей музыкальной карьерой, но и съемками в сериале до ухода в армию, что добавляет интриги и подогревает ожидания. Комментарии. О боже, что? По его реакции, думаю, Ви будет просто невероятен в третьем сезоне, лол. Это заявление оставляет вопрос открытым, не подтверждая и не опровергая возможность. Обычно актеры предпочитают хранить молчание по поводу слухов о кастинге или будущих проектах, особенно учитывая высокий статус как сериала, так и Ви из BTS. О, какие же они загадочные, правда? Значит, мы увидим Тэхёна в третьем сезоне? Наконец-то задали любопытный вопрос. У меня очень сильное предчувствие, что это будет правдой. Его улыбка говорит все! И многие другие комментарии. В общем, людям достаточно буквально вот щепотку намеков, и слухи, теории развиваются. Посмотрим, будет правда это или нет. Я пока не успел посмотреть второй сезон. Уверен, что он будет для меня достаточно предсказуемым, но захватывающим. А может быть и нет. Посмотрю, узнаю. А так, нет ничего невозможного. Если сериалу потребуется какой-то буст популярности, то да, могут позвать известных музыкантов. В этом сезоне же топ из Big Bang появлялся, но экс-Big Bang. Ваши теории, пожелания, предложения касаемо данного вопроса, конечно, пишите в комментариях, а мы двигаемся дальше. Экса могут воссоединиться, так, судя по всему, заявил Лэй. Давайте подробней. Кадры с упоминанием возможного воссоединения с участниками группы Экса привлекают внимание на различных онлайн-платформах. Все дело в интервью бывшего участника группы. По словам фанатов, Лэй заявил во время недавнего эфира, цитата: «В сентябре или октябре мы посмотрим, получится ли нам собраться вместе с участниками. Я не знаю и не уверен ни в чем прямо сейчас, но мы обсуждаем». Всего месяц назад лидер Экса Сухо также рассказал фанатам о планах на групповую активность Экса в 2025 году во время церемонии 9-й Asia Artist Awards в Бангкоке, Таиланд. На самом деле, младшие участники группы Кай и Сихун оба завершат свою обязательную военную службу в 2025 году. Кай должен быть демобилизован 10 февраля, а Сихун 20 сентября. И в ответ на заявление Лэя, корейские пользователи сети прокомментировали. Комментариев много, возьмем только избранные. А есть еще фанаты Экса из 9 человек? Похоже, фанаты 9 участников Экса снова начинают проявлять активность и онлайн, и офлайн. Это действительно произойдет. Это похоже на те группы первого поколения, которые распались, потом снова собрались. У большинства людей нет негативных чувств к Лэю, правда? Это не преступление, но с точки зрения фанатов, которые поддерживали Экса из 8 человек, это может быть не очень приятно. Может, он просто буквально говорит о том, что они поужинают вместе после того, как Кай и Сихун вернутся. Лично бы я предпочел, чтобы он остался просто хорошим китайским другом. Серьезно, каковы шансы? Не уверена, как новички среди фанатов Экса отреагируют, если он вдруг решит вернуться. И многие другие комментарии. Напомню, Лэй покинул SM Entertainment 8 апреля 2022 года, но выразил желание всегда быть вместе с участниками, что намекает на его готовность снова продвигаться как часть Экса в будущем. На самом деле, возвращение группы Экса было бы достаточно неплохим событием, я думаю, даже знаковым. Группа все-таки хорошая. Кстати, марафон по данной группе, как и по BTS, и Stray Kids и многим другим, на канале втором MPTube, там где реакции и прочее, так что можете изучить потом на досуге. А так, посмотрим. Как мы знаем, иногда могут же очень тонко намекнуть, неоднозначно, как бы, ну или да, или нет, мы не знаем. Вот тут то же самое. Может быть, он вбрасывает на фоне переговоров, и вдруг получится, а вдруг не получится, кто знает. Никто. Ну, кроме тех, кто это все обсуждает. Так что будем посмотреть и двигаемся дальше. Концертные новости начнутся с отмененного мероприятия Kep1er. Давайте к сути. Kep1er отменили фан-сайн, поскольку 4 участницы заболели. Агентство женской группы объявило, что у Юджин и Хикару диагностирован грипп типа A. Днем ранее было подтверждено, что Чихён и Дахён также заболели. В соответствии с рекомендацией врача о том, что всем участницам необходима изоляция и отдых, Kep1er отменили фан-сайн, который должен был состояться 28 декабря. В целом, полное заявление, классика, переведу на короткий язык. Нам очень жаль, мы надеемся, что девушки скоро выздоровеют, они будут снова вас радовать, пожалуйста, поддерживайте их, приносим извинения, спасибо. Вернут ли деньги за билеты? Об этом я пока ничего не вижу. Ну, возможно, где-то есть более расширенная версия. Девушкам, конечно же, крепкого здоровья, болеть это вообще не весело, особенно гриппом, поэтому скорейшего выздоровления. Двигаемся дальше. И еще одна концертная новость, в этот раз у нас сольная артистка Лиса из Blackpink, давайте подробней. Долгожданное мероприятие Amazing Thailand Countdown 2025 состоялось в River Park и Консиам в Бангкоке и стало незабываемым событием. Среди звездного состава артистов главным моментом вечера было выступление Лисы из Blackpink. Когда часы отсчитывали последние секунды до Нового года, Лиса вышла на сцену и исполнила сет, вызвавший бурный восторг публики. Одетая в эффектный наряд, участница Blackpink привнесла на сцену свою уникальную энергию и харизму, покорив как местных поклонников, так и международных зрителей.
Выступление включало самые знаковые хиты Лисы, а также новые треки, под которые зрители танцевали и пели вместе с ней. Появление Лисы на Amazing Thailand Countdown 2025 стало не только празднованием наступающего Нового года, но и мощным напоминанием о ее глобальном влиянии как артистки. Как исполнительница тайского происхождения, добившаяся огромного успеха на международной сцене, Лиса стала поводом для гордости Таиланда, продемонстрировав свое невероятное мастерство и привлекая внимание мировой аудитории к музыкальной сцене страны. Мероприятие также стало ярким воплощением богатой культуры и традиций Таиланда. Ночное небо озаряли фейерверки, а местные жители и туристы собрались вместе, чтобы отпраздновать наступление 2025 года. Выступление Лисы стало главной изюминкой вечера, оставив фанатов в восторге и с нетерпением ожидающих ее следующих крупных проектов. Ну, что можно сказать? Уверен, артистка показала, что умеет. И будем ждать новых релизов. Двигаемся дальше. А рубрику с рекордами, победами и достижениями открывает группа BTS. Никогда не угадаете, что у них, давайте подробнее. BTS достигли еще одного впечатляющего результата на YouTube с клипом Dope. 1 января 2025 года, примерно в 10:40 утра по корейскому времени, музыкальное видео BTS на песню Dope превысило отметку 800 миллионов просмотров на YouTube. Это значит, что клипу, выпущенному 23 июня 2015 года в полночь по корейскому времени, потребовалось около 9 лет, 6 месяцев и 8 дней, чтобы достичь данного результата. Dope стал 9-м клипом BTS, который набрал более 800 миллионов просмотров после DNA, Boy With Love, Fake Love, Mic Drop, Steve Aoki Remix, Idol, Dynamite, Blood, Sweat and Tears и Butter. Тем временем, на церемонии награждения Asia Artist Awards 2024, состоявшейся 27 декабря в Бангкоке, Чимин и Чонгук из BTS удостоились наград в категориях «Лучший музыкант соло» и «Лучший кей-поп рекорд» соответственно. Поздравляем коллектив с этим достижением, песня действительно хорошая, марафон по группе BTS, конечно же, ждет вас на канале MPTube. И по традиции, конечно, видите, что-то проходит, что-то меняется, а бумажка это... Вот она, не конец видео это, ни в коем случае, это список бустеров. Спасибо, дамы и господа, товарищи товарищесы, благодаря вам все это выходит, продолжает и будет выходить, несмотря ни на что, пока живы вы, я, светит солнце и луна. Далее бусти, все доступно без ограничений, тормозов и замедлений. Проходите, смотрите, изучайте, там много контента, очень много, и все выходит заранее со всех каналов сразу в одном месте. Далее, другие каналы, которые я тоже веду. Это, опять же, вышеупомянутые выпуски MPTube, вот он, смотрите. Далее, MP Entertainment музыка, самый свежий релиз на данный момент здесь, но в феврале вроде как планируется следующий, по слухам, а может быть не планируется, кто знает. Я уточню эту информацию. И Telegram, чтобы не теряться. А мы с вами двигаемся дальше. А далее у нас aespa, и у них рекорд клипа, давайте подробней. aespa вновь показывает впечатляющие результаты на YouTube. Недавно официальное музыкальное видео к их песне Whiplash превысило 100 миллионов просмотров на платформе. Whiplash становится 10-м музыкальным клипом группы, достигшим этой отметки на YouTube после Next Level, Girls, Black Mamba, Savage, Dreams Come True, Spicy, Drama, Supernova и Armageddon. Между тем, Whiplash был выпущен 21 октября 2024 года в качестве заглавного трека их 5-го мини-альбома с таким же названием. Таким образом, видеоклип к песне достиг 100 миллионов просмотров всего за 2 месяца и 1 неделю. Поздравляем прекрасных девушек с этим достижением, счастья, здоровья и двигаемся дальше. И у нас тут прекрасный артист DPR Ion, который ни разу вроде как не появлялся в рамках рекордов побед достижений, но сегодня у него внушительные успехи. Давайте подробнее. Южнокорейско-австралийский певец и автор песен DPR Ion отмечает важную веху в своей карьере на платформе Spotify с треком Don't Go Insane. По состоянию на 1 января 2025 года Don't Go Insane преодолел отметку в 100 миллионов прослушиваний, став первым треком в карьере артиста, достигшим этого впечатляющего результата на платформе. Песня, выпущенная 6 октября 2023 года в качестве заглавного трека второго мини-альбома Dear Insanity, достигла этого рубежа примерно за 1 год и 3 месяца. Этот успех подчеркивает глобальный отклик и продолжительную популярность песни среди слушателей по всему миру. DPR Ion стал широко известен благодаря своему уникальному музыкальному стилю, который объединяет элементы альтернативного R&B, попа и инди. Его искренние тексты, посвященные сложным эмоциональным состояниям и внутренним переживаниям, нашли отклик у множества слушателей по всему миру. Не так давно DPR Ion вместе с другими артистами по лейблу DPR Cream и DPR Arctic завершили мировой тур в Bad Dream Reborn. Поздравляем артиста с этим прекрасным достижением, рекомендую ознакомиться с его творчеством. Не буду тут говорить, ой, оно не для всех, это только для избранных. Нет, но просто оно действительно специфическое в хорошем смысле. У человека интересный взгляд на музыку и на продюсирование, поэтому рекомендую. Моя личная рекомендация. И двигаемся дальше. А у нас тут группа Stray Kids, у них вторая победа, с чем? Давайте подробней. Stray Kids получили второй трофей на музыкальном шоу с песней Walking on Water. Music Bank не транслировал новый эпизод шоу 27 декабря, однако победители были объявлены на официальном сайте программы. По итогам недели победу держали Stray Kids с песней Walking on Water, набрав в сумме 5599 очков. На втором месте оказались Rosé из Blackpink и Bruno Mars с песней APT, заработав 4106 очков, и aespa
2898 очков, композиция Whiplash. Поздравляем группу Stray Kids. Пацаны вообще ребята, Фрирайчи привет, всем успехов, двигаемся дальше. Jin из BTS, TXT, Seventeen, Stray Kids и многие другие получили сертификаты, давайте подробней. Японская ассоциация звукозаписывающих компаний, но вы же знаете ее, объявила о последней партии своих официальных сертификатов. В этом месяце последний японский сингл-альбом Seventeen Shohikigen получил двойной платиновый сертификат за более чем 500 тысяч проданных копий в Японии. Согласно правилам сертификации, альбом получает золотой сертификат при достижении 100 тысяч продаж и платиновый 250 тысяч соответственно. Новый японский альбом Stray Kids Giant, корейский мини-альбом TXT The Star Chapter Sanctuary, альбом переиздания Hype and Romance Untold Daydream и первый сольный альбом Jin из BTS Happy стали платиновыми, поскольку продажи каждого в Японии превысили 250 тысяч копий. Тем временем Мисама, юнит Twice, состоящий из Мины, Саны и Момо, получил официальный золотой сертификат за свой второй японский альбом, название на экране. Поздравляем всех артистов, успехов, счастья, побольше новых достижений в 2025 году и двигаемся дальше. Jimin и Jin из BTS, TXT, Seventeen, ATEEZ и Stray Kids, многие другие, Billboard World Albums, давайте подробней. Billboard опубликовал свой чарт World Albums за неделю, закончившуюся 28 декабря. Новый альбом Stray Kids, SKZ Hop Hip Tape Hop, дебютировал на первом месте на этой неделе, в то время как предыдущий мини-альбом 8 расположился на 7 месте на своей 22 неделе в чарте. Stray Kids возглавили сразу несколько чартов Billboard на этой неделе. Помимо World Albums, группа также заняла первое место в Artist 100, Top Album Sales, Top Current Album Sales и World Digital Song Sales. Последний сольный альбом Jimin из BTS Muse занял второе место на 22 неделе в чарте World Albums, а также провел 22 неделю подряд в чарте Billboard 200, заняв 136-ю строчку. Romance Untold группы ENHYPEN удержался на третьем месте на 23 неделе в чарте World Albums и стал первым альбомом группы, который продержался 17 недель в чарте Billboard 200. Тем временем альбом ATEEZ Golden Hour Part 2 занял пятое место на пятой неделе подряд в чарте World Albums. The Star Chapter Sanctuary группы TXT сохранил 8 место на 7 неделе в чарте, а сольный альбом Jin из BTS Happy занял 9 место на 5 неделе в чарте. Альбом антологии BTS Proof сохраняет прочные позиции, расположившись на 10 месте на 132 неделе в чарте. За ним следуют альбомы Spill the Feels группы Seventeen на 11 месте на 9 неделе и I Like You группы I-Lit на 12 месте на 6 неделе. Наконец, альбом Le Sserafim Crazy вновь поднялся на 13 место на 15 неделе в чарте. Всех поздравляем, всем успехов, счастья, здоровья, чего еще желать-то в наше время. И двигаемся дальше. Далее у нас статистика, опять же, связанная с прошлым годом. Какие песни получили статус Perfect All Kill, абсолютное совершенное убийство всех. Давайте подробней. Получение статуса Perfect All Kill — это выдающееся достижение, и только нескольким избранным кей-поп хитам удалось достичь столь желанного статуса в 2024 году. Это верный признак успеха песни, покорившей как фанатов, так и широкую публику. И давайте посмотрим на все 7 треков, которые тут указаны. Love Wins All, Айо 339 часов, 5 место за все время. Bam Yangan Bibi 156 часов, 17 место за все время. Fate G-Idol 64 часа, 36 место за все время. Magnetic I-Lit 73 часа, 32 место за все время. Supernova SPA 317 часов, 7 место за все время. Happy Day 6 23 часа, 47 место за все время. АПТ, Розе и Бруно Марс 282 часа, 8 место за все время. В общем, да, вот такая вот статистика. Если нашли любимую песню в комментариях, смело пишите, а мы двигаемся дальше. Jimin, G-Dragon, Park Hyo-shin, Розе, BTS, Blackpink и многие другие. Circle Chat, давайте подробней. Circle Chat опубликовал рейтинги своих чартов за период с 15 по 21 декабря. Поехали! Чарт альбомов, 5 место. Bang and June and You and Moon, BAP, Christmas with You. Четвертое место NCT Dream, Dreamscape, SMC Version. Третье Розе из Blackpink, Rosie. Второе NCT Dream, Dreamscape. Первое Stray Kids, Hop. Цифровой плюс стриминговые чарты. Пятое место Хван Карам, I'm Firefly. Четвертое Розе из Blackpink, Toxic Till the End. Третье SPA Whiplash. Второе G-Dragon из Big Bang, Home Sweet Home при участии Таяна и Десона. Первое место Розе из Blackpink и Bruno Mars, APT. Чарт загрузок. Пятое место Хван Карам, I'm Firefly. Четвертое G-Dragon из Big Bang, Home Sweet Home с участием Таяна и Десона. Третье Розе из Blackpink, Toxic Till the End. Второе Park Hyo-shin Hero, саундтрек к драме пожарные. Первый Марк из NCT, фракция с участием Ли Йон Джи. Глобальный кей-поп чарт. Пятое место G-Dragon из Big Bang, Home Sweet Home с участием Таяна и Десона. Четвертое Jimin из BTS Who. Третье SPA Whiplash. Второе Розе из Blackpink, Toxic Till the End. И первое Розе из Blackpink и Bruno Mars, APT. Социальный чарт. Пятое место Розе, четвертое Blackpink, третье Baby Monster, второе Stray Kids и первое 50-50. Поздравляем всех, кто был упомянут выше. Счастья, здоровья, успехов. Двигаемся дальше. А далее у нас рейтинг репутации айдолов за весь декабрь. Корейский институт бизнес-исследований, как обычно, торжественно это представляет. Список тут, давайте с конца озвучу.
30 место Лис из Айв, 29 Тиян из Big Bang, 28 Нин из Эспа, 27 Big Hyun из Экса, 26 Ви из BTS, 25 Джон Хан из Seventeen, 24 Мингю из Seventeen, 23 Жизель из Эспа, 22 Джун из Seventeen, 21 Кандани из 101, 20 РМ из BTS, 19 Джуйон из The Boys, 18 Лиса из Blackpink, 17 Вонно из Seventeen, 16 Джису из Blackpink, 15 Джо из Red Velvet, 14 Хоши из Seventeen, 13 Winter из Aespa, 12 Айрин из Red Velvet, 11 Найон из Twice, 10 Ан Юджин из Айв, 9 Дженни из Blackpink, 8 Чимин из BTS, 7 Чонгук из BTS, 6 Чайну из Astra, 5 Джин из BTS, 4 Чан Вонён из Айв, 3 Карина из Aespa, 2 место G-Dragon из Big Bang и на первом месте Розе из Blackpink. Всех поздравляем, счастья, здоровья, успехов и двигаемся дальше. Далее Хайп поделились статистикой о том, как там идет раздача подзатыльников всяким недоброжелателям. Давайте подробнее. Хайп, который в настоящее время ведут судебные разбирательства, связанные с нарушением прав их артистов, поделились подробностями некоторых текущих дел. 27 декабря дочерние лейблы Hype, Big Hit Music, Place Entertainment, Source Music, Adore, Believed Lab и Cos Entertainment опубликовали на Weverse обновление о ходе юридических разбирательств против вредоносных действий, нарушающих права артистов Hype, таких как BTS, TXT, Seventeen, TWS, Hwan Min Hyun, Big Hole, Серафим, New Jeans,Айлит, Зика и Boy Next Door. Были предприняты меры в ответ на клевету, оскорбления, вредоносные посты, распространение злонамеренных слухов, домогательство, преследование, утечку личной информации и много-много чего еще. Прям 12 подвигов Геракла, только со знаком минус. По данным лейбла Big Hit Music, несколько подозреваемых, дела которых были переданы в прокуратуру, были оштрафованы. В одном случае лицо, которое уже было наказано за публикацию вредоносного контента о BTS, повторно совершило правонарушение и было оштрафовано на 2 миллиона вон. Другой нарушитель, опубликовавший сотни клеветнических сообщений о группе в своем блоге, получил штраф в размере 5 миллионов вон. Лейбл сообщил, что текущие дела, включая иск о возмещении ущерба против Телдиук Кэмп и иски, связанные с утечкой личной информации и преследованием, в настоящее время находятся на стадии рассмотрения. Big Hit Music также сообщили, что собрали множество доказательств вредоносных действий против TXT, включая распространение ложных слухов и нарушение конфиденциальности участников, и подали иски, чтобы виновные понесли наказание без снисхождения. Лейбл Seventeen недавно обратил внимание на проблемы, связанные с распространением ложных слухов о продаже их альбомов, а также оскорблений, домогательств и другого вредоносного контента. Pledis подали иски против нарушителей, заявив: «Мы принимаем решительные правовые меры против любых действий, нарушающих права наших артистов». TWS также столкнулись с похожими проблемами и в июне были поданы иски против лиц, распространяющих слухи о манипулировании чартами. Суд признал эти действия клеветой и назначил штрафы. Pledis также ожидают решения прокуратуры в отношении нескольких лиц, подозреваемых в публикации вредоносных постов о группе. Кроме того, Pledis подали уголовные жалобы против лиц, ответственных за нарушение конфиденциальности, распространение слухов, а также сексуальные домогательства, угрозы, клевету и оскорбления в адрес Хван Мин Хёна и Бэк Хо. Source Music проинформировали о ходе крупномасштабного разбирательства для защиты прав Ле Серафим, начатого в мае. Уголовные обвинения были признаны. В отношении большинства обвиняемых их персональные данные были идентифицированы и переданы в соответствующие полицейские участки. Лейбл заявил о подаче новых жалоб в ответ на новые публикации, в общем, гражданские, уголовные иски продолжаются. Adore также приняли правовые меры с назначением штрафов в нескольких миллионов вон против различных преступных деяний в адрес New Jeans, включая создание и распространение откровенных фотографий с использованием изображений участниц. Также были назначены многочисленные штрафы лицам, ответственным за оскорбительные и клеветнические комментарии. Believed Lab, лейбл Айlit, сообщил, что было установлено несколько подозреваемых в совершении вредоносных действий и в настоящее время проводится расследование и судебное разбирательство. В некоторых случаях уже были назначены штрафы за клевету. Лейбл Boy Next Door Cos Entertainment сообщил об инцидентах, связанных с продажей ложной личной информации и сфабрикованных личных данных об артистах, и объявил о дальнейших юридических действиях против распространения незаконного контента. Кроме того, они подали жалобы в ответ на различные вредоносные сообщения и нарушение конфиденциальности. Также в ответ на распространение вредоносных слухов и ложной информации, а Zika, Cos Entertainment направили жалобы в следственные органы и ожидают результатов рассмотрения этих дел. Все лейблы Hype призвали фанатов активно сообщать о нарушениях через специальную форму. Потому что, видимо, сотрудников нанять для этого не представляется возможным. Тут даже не то, чтобы это иронично должно было прозвучать, это скорее физически невозможно отследить всех поехавших, поэтому, может быть, и привлекать фанатов имеет смысл, но тут тоже вопрос вознаграждения еще. Это я уже не в ту степь пошел. В любом случае хорошо, что агентства в последние 1,5 года, по моим наблюдениям, активно начали заниматься вообще все защитой своих артистов. Возможно, поздновато уже. Маховик запущен, и все равно поехавшие будут писать с миллиона аккаунтов то, что хотят писать. Но, возможно, такие вот показательные порки помогут кому-то одуматься и не заниматься ерундой и перестать жить чужой жизнью, особенно жить чужой жизнью в контексте ненависти. И в чем смысл, я надеюсь, никогда не пойму всей этой клеветы и прочего.
Артистам, конечно, всего хорошего и двигаемся дальше. Далее у нас J-Hope, который пожертвовал деньги пострадавшим в недавней авиакатастрофе. Давайте подробнее. J-Hope из BTS присоединился к поддержке пострадавших в авиакатастрофе Jeju Air. 2 января Национальная ассоциация по оказанию помощи при стихийных бедствиях Hope Bridge сообщила: J-Hope пожертвовал 100 миллионов вон для поддержки жертв авиакатастроф пассажирского самолета Jeju Air. Участник BTS отметил: узнав о трагедии, я решил сделать пожертвование, чтобы хоть немного помочь пострадавшим семьям, выражая глубокие соболезнования и поддержку семьям погибших. Генеральный секретарь Hope Bridge Шин Хун выразил благодарность айдолу. «Мы признательны за поддержку J-Hope пострадавших семей. Мы сделаем все возможное, чтобы его пожертвование было полностью передано семьям погибших». С момента своего дебюта J-Hope регулярно занимается благотворительностью. В 2023 году он пожертвовал 100 миллионов вон для помощи регионам, пострадавшим от проливных дождей. Айдол также является участником клуба Hope Bridge, сообщества крупных доноров. Опять же, благотворительность, помощь нуждающимся — это прекрасно, если такая возможность имеется. Молодец, артист, что еще сказать. И будем надеяться, конечно, на самое лучшее. Двигаемся дальше. Далее у нас неожиданное появление Чонгука в аккаунте голливудского актера. Давайте подробней. Новость переводится на ходу. Американский R&B певец и звезда Форсажа Тайрис Гибсон признался, что стал поклонником Чонгука из BTS. Певец и актер загрузил 2 фотографии Чонгука через свой аккаунт в одной социальной сети. Он написал: «Я не знал, но теперь я знаю. Приветствую тебя за талант, голос и текстуру». Дословный перевод. ARMY с воодушевлением прокомментировали пост Тайриза, посчитав, что это свидетельство продолжающегося роста статуса Чонгука как мировой поп-звезды. Тем не менее, некоторые критиковали Тайриза за то, что он отметил аккаунт фаната вместо личного аккаунта Чонгука. Ранее Чонгук удалил свой личный аккаунт и теперь использует аккаунт, посвященный его собаке Бэму, когда хочет опубликовать что-то. Что сказать, вот такая история, конечно, не без ложки дегтя, докопались до голливудского актера, что неправильно он там отметил в публикации аккаунт. Ну, да ладно, фанатам самым 1% видней. А в остальном, артисту хорошей службы и двигаемся дальше. K-Media утверждает, что BTS единственное, что спасет хайп. Давайте подробней. Новость переводится на ходу. С началом 2025 года все участники BTS, служившие в армии, будут демобилизованы. Джин и J-Hope были демобилизованы в прошлом году, поэтому ожидается, что оставшиеся 5 участников будут демобилизованы к июню этого года. Возвращение группы с нетерпением ожидалось в отечественной и зарубежной музыкальной индустрии. Несмотря на то, что они служили в армии, их популярность не собиралась угасать, поскольку сольная деятельность участников группы поддерживала ее популярность даже во время перерыва. По данным СМИ, у BTS, лица хайп, теперь другая задача – нормализовать упавшую стоимость акций компании. Из-за неожиданного темного периода прошлого года с противоречиями вокруг Мин Хи Джин это нанесло компании значительный удар. Многие прогнозируют, что полное возвращение BTS и монетизация новых групп улучшат показатели и целевую цену акций хайп. Однако ключевой момент заключается в том, вернутся ли BTS в этом году. Также возможно, что они возьмут перерыв и вернутся в 2026. Корейские пользователи сети не могут поверить, что хайп ждали, что BTS спасут компанию. И тут буквально пару комментариев. Когда участник, который был за рулем пьяный, покинет группу, далее... Хайп — это отправная точка незаконных и злых действий, и это заставило группу пройти через все это. Если хайп суждено рухнуть, то и группе тоже следует рухнуть. Я не хочу видеть всю группу, которая прибегает к манипуляциям. Саджеги и многие другие великолепные комментарии. Как бы то ни было, возвращение BTS так или иначе встряхнет музыкальную индустрию, и посмотрим, что будет дальше. Скорее всего, акции компании поднимутся, ну, хоть на какое-то время, но это зависит еще от того, насколько интересный материал придумали для BTS. Я спойлерну, я экстрасенс, материал наверняка уже давно написан, по большей части. И все, что нужно сделать, это собрать группу вместе и записать вокал. Ну и там немножко еще поработать с музыкой. Ну, это мое такое предположение, но поверьте мне на слово, обычно, если вы видите новогоднюю песню, то записывали ее еще летом. Ну, чаще всего так происходит. То же самое здесь. Альбом наверняка где-то уже лежит там у Пидога на жестком диске, или кто сейчас там продюсировать будет, я не знаю. Но, в общем, у продюсеров где-то там, наверное, уже лежат все песни для нового альбома. Мое предположение. Поэтому будем наблюдать и двигаемся дальше. Следующая новость у нас о том, как Джин из BTS к Ли Йонджи сходил в гости, и ему предлагали платить за посещение туалета почти $700. Да, звучит так, как звучит, давайте и к новости. Которая, кстати, переводится на ходу. Джин из BTS молод и богат, но он часто забывает об этом. Хотя участники BTS сейчас купаются в богатстве, они все еще те же уморительные скромные короли, в которых влюбились армии. Что ж, похоже, Джин продемонстрировал свой успешный статус айдола и доказал, что он кто угодно, но только не разоренный миллионер.
Джин из BTS и рэпер Ли Юнджи взволновали пользователей сети после выхода их эпизода No Prepare. С той минуты, как его анонсировали, фанаты были взволнованы, и он действительно оправдал хаотичные ожидания людей. На протяжении всего эпизода Джин был настоящим лучиком солнца и демонстрировал, что он настоящий король разнообразия. Будь то излияние на политику записи хайп, почему он хотел появиться на шоу, или его привычки пить в подростковом возрасте, это было полно контента. Опять же, дословный перевод. Это было наполнено большим количеством полезного и интересного контента. Думаю, так это можно перевести. До прихода Джина Ли Юнджи, заметив какую-то бумагу, пошутила: «Думаю, я смогу заплатить ежемесячную арендную плату сегодня», а затем попросила ручку у персонала. Хотя это может показаться запутанным, у Ли Юнджи был идеальный план, чтобы максимально использовать своего мирового гостя-суперзвезду. Рэпер объявила, что каждый раз, когда Джин захочет воспользоваться туалетом, ему нужно заплатить около $700 США. Но это 1 миллион корейских вон. Джин признался, что смотрел шоу, поэтому знал, что ее трюк не сработает, и признался: «Я даже знаю, что твоя ванна сломана». Тем не менее, Ли Юнджи все равно попыталась счастье, объяснив, что если Джину действительно понадобится воспользоваться туалетом, ему придется отправить ей деньги. Как и ожидалось от мировой суперзвезды, он объяснил, что цена была ничтожной, поэтому Ли Юнджи взяла на себя роль предпринимателя и внесла некоторые изменения в вывеску. Хотя Джин и пошутил, что не может позволить себе последние цифры, все равно было забавно видеть, как Джин говорит о плане выплат. Тем не менее, это был не единственный раз, когда Джин смог проявить гибкость в эпизоде. В какой-то момент Джин случайно уронил что-то на свою рубашку, и ему нужно было что-то вытереть. Что поразило фанатов, так как этот свитер Dior на самом деле был спонсируемой одеждой. Как и ожидалось, мировая суперзвезда Джин — настоящее воплощение флекса. Тем не менее, после многих лет упорного труда и самоотверженности, весь успех и деньги были получены благодаря успеху, заработанным группой. Очень скомканно, особенно когда переводишь на ходу, но, наверное, главный панчлайн то, что, Джин не заплатил, видимо, $700 за посещение туалета и потерпел. Или нет. Если видели эпизод этого шоу, пишите в комментариях. Опять же, на фоне того, что было в последнее время и так далее, хочется добавлять какие-то, знаете, веселые просто новости. Вот. Ни о чем про любимых артистов у многих, кто смотрит этот канал. Поэтому буду искать время от времени и что-то такое добавлять. По-моему, забавная история. Раз для него это ни о чем за $700 ходить в туалет. Что это такой за туалет должен быть, чтобы он оправдывал такую стоимость? В любом случае, двигаемся дальше. Чимин, вокалист группы BTS, продолжает демонстрировать свою невероятную популярность в России и укрепляет глобальный успех кей-поп. Российское издание РБК отметило, что лучшие позиции в чартах местной поп-музыки занимают треки кей-поп, и особенно выделяется песня Чимина из BTS Who. Титульный трек второго сольного альбома Чимина Muse Who занял 4-е место в чарте Top 100 Apple Music в России за 2024 год, став самым любимым кей-поп треком года. Кроме того, песня Like Crazy из первого альбома артиста достигла 97-й строчки, что позволило Чимину войти в чарт с 2 композициями. Сингл Who ранее занимал рекордное для корейского исполнителя 2-е место в российском чарте Apple Music Top 100. Он стал первым и единственным треком корейского артиста, вошедшим в 5 лучших, что подтверждает мощь Чимина как сольного исполнителя. В городских чартах Apple Music в Москве Who сохраняет лидерство уже 158 дней подряд, а в Санкт-Петербурге 163 дня. Музыкальное видео на эту песню также держалось на 1-м месте в чарте Apple Music Top Video Russia в течение 135 дней, установив рекорд по продолжительности пребывания на вершине в 2024 году. Кроме того, выпущенная во время службы в армии песня Who находилась в американском чарте Billboard Hot 100 в течение 22 недель подряд. На Spotify она набрала более 1 миллиарда 277 миллионов стримов, что подтверждает ее глобальный успех. Чимин продолжает вдохновлять поклонников по всему миру, укрепляя позиции BTS и K-pop в международной музыкальной индустрии. Поздравляем артиста с этим достижением, хорошей службы и двигаемся дальше. А далее у нас интересный топ, куда попало несколько участников BTS, и один из них даже оказался на очень высокой позиции. Давайте подробней. Недавно опубликованные данные Google Trends с января по декабрь рассказывают о самых запрашиваемых айдолах, которые привлекли всеобщее внимание и продемонстрировали свою популярность в мире кей-поп в 2024 году. Короче, список их разыскивают все. Топ-30. С 30 места пройдемся. Ух, сколько картинок-то вклеивать придется, но ничего. 30 место. Winter из Aespa. 29. Чивон из Le Sserafim. 28. Юна из SNSD. 27. Сана из Twice. 26. Наён из Twice. 25. Lino из Stray Kids. 24. Mingyu из Seventeen. 23. Сюзи, Соло. 22. Ники из Enhypen. 21. Bam Bam из GOT7. 20. Хани из New Jeans. 19. Банчан из Stray Kids. 18. G-Dragon из Big Bang. 17. J-Hope из BTS. 16. Чан Вонён из IVE. 15. Hyunjin из Stray Kids. 14. Карина из Aespa. 13. Феликс из Stray Kids. 12. RM из BTS. 11. Джин из BTS. 10. Jisoo из Blackpink. 9. Suga из BTS.
8. Чайну из Астра. 7 место Чимин из BTS. 6. Дженни из Blackpink. 5. Розе из Blackpink. 4. Айо. 3. Лиса из Blackpink. 2 место Чонгук из BTS. И самым разыскиваемым человеком по информации от Google Trends оказался Ви из BTS. Вот такой вот список. Нашли любимого артиста, конечно, пишите в комментариях. Только не нужно говорить, что кто-то должен быть более запрашиваемый и так далее. Я знаю, что такие найдутся, но это просто статистика от самого популярного сайта для поиска информации. Такая статистика, с ней не поспоришь. Поэтому всех поздравляем, всем успехов. Кто служит хорошей службы. Такой у нас сегодня был выпуск. Предупреждаю, что стоит смотреть до конца, мало ли чего будет после титров. И сразу, пользуясь случаем, большое спасибо всем, кто пришел, подписывается, ставит лайки, жмет колокольчики, бустеры. Большое вам спасибо, что продолжаете поддерживать меня, несмотря ни на что. Благодаря вам контент и выходит. И как обычно, с вами был Максим, и пользуясь ситуацией и вот этим вот нарядом, еще раз с Новым годом, наступающим Рождеством, хороших праздников, хорошей зимы. Не болейте, до новых встреч, пока. А теперь информация для классных людей, которые смотрят до конца. Во-первых, была одна новость, которую я не хотел брать в выпуск, я только скажу, что я в курсе касаемо символики буддийской, которая была у Эрэма на форуме, была воспринята не как буддийская, а как германская, которая была когда-то давно, но вы поняли, про что я говорю, не хочу это озвучивать. То есть там на самом деле все в порядке, это буддийский символ, но эту новость, в общем, я не стал добавлять, потому что некоторые, кто не поймет контекста, начнут тут всякое разводить, поэтому эту новость мы опустим, но я про это в курсе. И второе, это то, что во время выпуска очень внимательные люди, которые смотрели целиком, могли увидеть QR-код, который появлялся, может быть, на 1 или 2 секунды маленький. Так вот, кто успел его отсканировать, получит пробный период на бусте за счет заведения и доступ ко всему контенту на небольшой период времени, но, возможно, если такая вам тема зайдет, то время от времени буду разыгрывать подписку на бусти. Вот так вот, да. И, кстати, да, активация всего QR-кода одна, поэтому если вы нажимаете и не работает, значит кто-то уже успел, а вы не успели. Но ничего, я думаю, такие розыгрыши я могу позволить себе проводить хотя бы раз в месяц. Так что внимательный человек уже забрал свою награду. Ну а сейчас либо сцена после титров, либо спасибо, что оставались тут до конца. Вы классные. Сцена после титров состоится. Хюнинкай из TXT пожертвовал деньги пострадавшим в недавней катастрофе. Давайте подробнее. Хюнинкай из TXT сделал пожертвование в поддержку пострадавших в результате авиакатастрофы самолета Jeju Air. 3 января Корейский Красный Крест объявил: 1 января Хюнинкай пожертвовал 50 миллионов вон для поддержки пострадавших в авиакатастрофе Jeju Air. Хюнинкай решил помочь пострадавшим семьям как можно быстрее вернуться к стабильной жизни. Собранные средства будут направлены на поддержку семей пострадавших, а также на ликвидацию последствий. Хюнинкай сказал: «Я был глубоко опечален новостью о внезапной авиакатастрофе. Я решил сделать это пожертвование, потому что хотел хоть как-то помочь семьям погибших. Я хотел бы выразить свои соболезнования и сочувствие всем, кто переживает горе». Сразу после крушения самолета Jeju Air на место происшествия срочно направились волонтеры, сотрудники и психологи Корейского Красного Креста с гуманитарной помощью и оборудованием для оказания помощи и психологической поддержки. Также они организовали общенациональную кампанию по сбору средств для поддержки пострадавших семей. Что можно сказать? Артист молодец, что не пожалел и поделился тем, что у него есть, для того, чтобы помочь тем, кто в этом нуждается. Что тут еще сказать? Будем надеяться, что катастрофы больше не будут повторяться, и двигаемся дальше. Певец Ким Бом Су также не остался в стороне на фоне недавней катастрофы. Давайте подробнее. Певец Ким Бом Су пожертвовал 10 миллионов вон жертвам авиакатастрофы. Ким Бом Су пожертвовал 10 миллионов вон в поддержку жертв катастрофы пассажирского самолета авиакомпании Jeju Air, сообщил 3 января Фонд социального обеспечения Love Fruit. Ким Бом Су выразил свои соболезнования и сочувствие семьям погибших. Ранее Ким Бом Су уже жертвовал организации 100 миллионов вон в 2020 году. Он является членом Общества чести, организации группы крупных благотворителей. Он поддерживал мероприятия по оказанию помощи в связи с коронавирусом и лечению детей с редкими и неизлечимыми заболеваниями. В 2023 году он также пожертвовал 10 миллионов вон жертвам землетрясения в Турции и Сирии. Официальный представитель сказал: «Ким Бом Су постоянно делится с нуждающимся. Он всегда отдает свое теплое сердце тем, кто нуждается в помощи в стране и за рубежом». Опять же, прекрасный поступок. Главное, что он это сделал, и опять же будем надеяться, что такое больше не повторится, я в плане катастрофы. И двигаемся дальше.
Трек Чонгука получил серебряный сертификат. Где, какой и почему, давайте подробней. Хитовый сингл Чонгука из BTS 3D, записанный с участием американского рэпера Джека Харлоу, получил официальный серебряный сертификат от Британской ассоциации производителей фонограмм BPI. Сертификация BRIT подтверждает впечатляющие продажи и стриминговые показатели трека в Великобритании. Сингл 3D Feat. Джек Харлоу был выпущен в сентябре 2023 года и демонстрирует уникальный вокал Чонгука с впечатляющим рэп-куплетом Джека Харлоу, смешивая поп и R&B элементы. Песня нашла отклик у поклонников по всему миру, еще больше укрепив позиции участника BTS как успешного сольного исполнителя. Чтобы получить серебряный сертификат BRIT, сингл должен превысить 200 тысяч единиц по совокупным продажам и стриминговым прослушиваниям в Великобритании. Поклонники Чонгука празднуют эту новость в социальных сетях, выражая свою гордость и энтузиазм по поводу его продолжающегося успеха. Это достижение подчеркивает глобальное влияние и индивидуальное мастерство певца, который ярко сияет на международной сцене. Поздравляем артиста с этим прекрасным достижением, хорошей службы и крепкого здоровья. И вот такая у нас была сцена после титров. Спасибо, что досмотрели.